Всем привет! Никак не получается мне перейти сейчас полностью на короткие видео, шотсы, чтобы поднять немножко просмотры, потому что просмотров стоят все мои, но не могу, потому что идеи в голове крутятся, много наметок на темы роликов, и это все не уместить в одноминутный, двухминутный шотс. Поэтому сейчас будем делать свечу-камин. Для этого за опалубку я возьму вот такие формы для натурального мыла. Здесь силиконовая подложка и опалубка из дерева. Пока делала гипсовые подсвечники-карусельки к Новому году, задумалась над такой темой, что не пора ли действительно приобретать вибростол. Вибростолы для этих целей очень дорогостоящие, от 11 тысяч и выше. Некоторые, я уже говорила, используют перкуссионные массажеры, постукивая по форме. Другой вариант: можно немножечко переобразовать из виброплатформы тренажерной, сделать вибростол. Потому что цена одного раза в 3 дешевле, чем исходный продукт, который нам нужен. В основу мы будем с вами размешивать цемент. В цемент добавлять ничего не буду, имеется в виду галька, мраморная крошка, песок, потому что опыт предыдущих экспериментов показал, что это не сильно украшает, контрастирует уже исходный продукт. То есть этой гальки по принципе-то и нет. Если взять чистую гальку и заклеить либо силиконовым герметиком прозрачным, либо эпоксидной смолой, это уже другой момент, но это уже тема для другого ролика. Добавлю лишь пластификатор, чтобы масса не сильно уже скомковалась, была более пластичная и не сразу она схватилась. Но в любом случае будем оставлять на сутки нашу смесь. Ну вот, смесь залили, не так уж это все и сложно, довольно быстро, если все под рукой. Оставляем немножко застыть, чтобы потом придать такую форму, да, интересную, волнообразную, чтобы она делилась, контрастировала белый воск и темная подложка цемента. Наступили холода, бабе лето закончилось, отопление не дали, так хочется на море, это просто какой-то крик души в теплые страны. Копите на отпуска. И у меня не получается, может быть, получится у вас, потому что при нехватке солнца, витамина D падает вообще какая-то жизнеспособность, активная мозгодеятельность и желание творить, что-то лепить. Интересную фразу вычитала: для чего люди хотят обучать, да, делиться опытом своим, зачем это им эта аудитория, даже в условиях нынешних реалий, что сильно даже и раскрутив канал, деньги не получишь, просто энергообмен, обмен информацией. Для чего? Когда ты разговариваешь с самим собой, это же шизофрения. Когда ты разговариваешь с самим собой при ком-то, это уже обучение и наставничество. В любом случае, за деньгами это делать ИП и заниматься чисто товаркой, скупать палеты забытых посылок на Алиэкспресс, перепродавать на Авито, как делает Максим Резонанс, по-моему. Клевый тоже блогер, заряжает такой правильной коммерческой энергией. И все подряд продавать. Это я называю делать деньги. А где творчество, там, конечно, немножко другие стоят процессы и задачи. Но, надеюсь, мы все к этому придем. И когда-нибудь у каждого из нас будет выполнен челлендж
запускаемым данным блогера, работать от 5000 на Тигуа за год. Когда смесь немножко уже подхватила, создаем такие неровности, бугристости, растягивая плотной ложкой по стенкам формы, чтобы не застыло просто квадратом. Хотя, если вы хотите, можно и чтобы оно ровно застыло. Здесь такую ложбинку освобождаю для фитилей. И это нужно периодически вам делать в течение всех суток, пока смесь будет застывать. Где-то больше, где-то меньше, где-то лишнюю воду слить. В общем, ее не оставляйте просто так. Она требует вашего внимания. В противном случае получится просто прямоугольник. Хотя это тоже, повторюсь, не критично. Как основа для свечи камина. Самотон. Кстати, еще хочу мимоходом показать то, что пришло на ВБ. Небольшая распаковка. Мандарин уже вкладывают шишки и хвоя, и елка, и цитрус, новогодние ароматы. При покупке сургучи тоже, кстати, пришел. При покупке аромамасел Франция, французское производство. Так, это я уже показывала. Вот аромат лес после дождя. Очень мне понравился запах. Очень. Тоже также в пробнике мне приходило. Такой яркий акцент на озон, запах озона. Может быть, помните, после грозы. Далее одушка Барейда Бальт де Африк. Бал в Африке, может быть. Очень тоже необычно. Вначале он бьет в нос, как такой на любителя запах. Но вот это послевкусие, если можно выразиться, да, в парфюмерии, оно просто обволакивает. Очень необычный аромат. Далее пришла посылочка от Мама Мыла. Смотрите, как плотненько, как надежно упакованы были тоже новогодние конверты для мыла. Просто еле сминаемый картон, то есть ничего с ним не произойдет. И вот такие вот конвертики с щелкунчиком. Здесь также донышко закрывается. И вот такой конвертик миленький. Новогодняя тематика. Письмо. Там, кстати, идет от Деда Мороза, почта Деда Мороза. Будет очень много наборчиков новогодних. Также запенивайте. И можно делать новогодние мини-букетики. В количестве, по-моему, 15 штук они пришли. Такие милые конвертики. Пока урвала, одни были. Хотела еще заказать, не нашла. Открытка. По открыткам, кстати, тоже пришли новогодние, хотя мне с того года остались. Но захотелось чего-то новенького. Вот такие дубликаты по 3 штучки. Сзади винтажное оформление, тоже как я люблю. Штамп, марочка, уголочки. Здесь все вместе с Новым годом и с Рождеством. Тематика дома, детства, уюта, семьи, прогулок зимних. Это скорее Рождество уже. По упаковке тоже заказывала несколько листов, но это чисто вот для себя, потому что на продажу, скорее всего, я буду минимизировать расходы и запаковывать бечевкой, штамп ставить сургучом, максимум марка, и вот такая вот винтажная открытка. Тоже шикарно все выглядит. Сначала закидала тоже полную корзину ленточек. Золотой конвой с Новым годом, счастливого Рождества и так далее. Белый, красный, синий, всех цветов радуги, зеленый. Тоже в мой колор. Но вовремя подчистила расходы. Потому что упаковка это красиво, но это очень
сильно удорожает сам конечный продукт. Как-то заказывала стаканчики, хотела индивидуальный узор сделать. Там что-то не срослось, не уложилось. Точнее, нужен был эскиз в определенном формате. Я обратилась к художнику. Он мне до сих пор не ответил. Ну, я это рассчитала так, что, значит, не сильно мне это пока и нужно. Тоже, если вам интересно, напишу, чье производство. Но упаковали просто образцово. До Северного полюса на оленях упряжь как бы скакал этот стаканчик, и ничего бы с ним не случилось. Он небольшой, а коробка пришла довольно-таки здоровая, даже удивилась. Это все было в пупырке, в упаковке, в ленте, в чековой, использованной от штрих-кодов, селлеры, которые пользуются, штрих-коды делают. В общем, там и бумаги было громадье, и внутри, и вокруг стакана. Все пришло по итогу в целостности и сохранности. По ходу действия еще рассыпаю в таким бутылочкам удобным английскую соль. Еще небольшую распаковку делала, уже разрезала формочку к Новому году. Вот такие снежинки. Заливать буду по типу очищенных мандарин. Белый матовый цвет, сливка. И потом прозрачная мыльная основа, такой бирюзовый. Получится эффект льда в снегу, может быть. Ну, там уже в новогодних выпусках посмотрите. Готовую продукцию к декабрьским продажам производства Доляна. Еще такая пришла формочка, молдик 3D подкова. Ее заприметила еще в начале года. В корзину отложила. Больше всего она мне понравилась. Под свечи можно заливать фитиль, продевать. Либо мыльную основу делать. Вот такая вот подкова с лошадкой. Хотела показать вам, чем отличается китайское и российское производство. Это оттиск, штамп китайский. На Джуме заказала папоротник. Это вот отечественный. В 2 раза дороже, конечно. Но и в 2 раза больше. Посмотрите размер. Почта Деда Мороза. Здесь ручка. И она и больше, и залакирована. Латуневый сплав. Тяжеленькая такая. Красивый оттиск. Уже понаделала наборчиков. Почта Деда Мороза. Новогодние. С календариком. Вот такие вот лошадка. Потом чисто для себя, для декорации дома такую карусельку заказала от горячего воздуха, поднимаемого зажженной свечой. Она приходит в движение. На самом деле она приходит в движение от любого дуновения ветерка мимо. Если проходишь, она начинает крутиться. Красиво. Видела, что производители хитрые делали не с такой подставкой для свечи, а с магнитиком, который еще нужно заказать у них поднос для гипса, добавить этот магнитик, и, соответственно, подставка будет мобильная, привязана к этому подносу. Мне такое дело не понравилось. Купите это, купите то, и следом еще 10 чего. Вот, и на Озоне я нашла такую карусельку миленькую. Также заказ был на пасту Бельди, мягкое африканское черное мыло. Пришел эвкалипт, пришло эфирное масло эвкалипта, к нему же калийную пасту, оливковое масло высшего сорта холодного отжима. Ну все, будем варить Бельди. Очень мало любителей этого странного, дурно пахнущего и некрасивого мыла. Но оно очень полезно. Еще в совокупе с варежкой кисе для респираторных заболеваний.
вдыхаемый вот этот пар эвкалипта в бане на распаренную кожу, он просто лечебные свойства придает. Несмотря на то, что я приверженец натурального и все эко, но покупатель у нас ищет по критерию, где дешевле и красивее. Не выдержала и такие блескушки заказала. Пайетки. Это уже насыпка, когда уже запаковали продукцию свою, сверху насыпали. Чисто новогодний такой декор, чтобы придать новогоднее настроение. Обычно я насыпала туда лепестки роз. Сухих, либо мыльных. Так, что по нашей форме. Вот я ее вытащила и помыла. От всяких мелких таких деталей. Еще до сих пор они подсыпаются. Здесь такие какие-то неровности. Можно довести до идеала, но мне такое не нравится. В своей неидеальности оно близко к природе, что ли. Короче, тут такой вот как будто слюда, да, этот слой интересный получился. Наша задача сейчас какая стоит? Приклеить фитильки. Такой вот ряд. У кого есть широкий фитиль, деревянный, перфорированный, вообще круто. Но у меня просто деревянные из вишневого шпона. Где-то, не знаю, тут в количестве 5-6, может быть, на середине я их приклею пистолетом. Засуну обратно в форму и буду заливать уже воском. Какой воск я использую? Так как у меня остался кокосовый, он, конечно, не формовой, он очень мягкий. Я взяла лайфхак вам на заметку. Можно купить гранулированный парафин, просто килограмм, где-то 300 рублей. У меня были такие вот свечи парафиновые, стояли без дела. И я их где-то в соотношении, лучше 50 на 50, чтобы прям вот хорошо он застыл, да, принял форму. Растапливаю и заливаю. В дальнейшем покажу, что из этого выйдет. Таким образом приклеили фитили клеевым пистолетом в размере 9 штук. Сейчас будем заливать воском. У нас такое заполыхающее пламя образовалось. Вот такая вот свеча камин. Конечно, палит не по-детски. Соблюдайте все меры безопасности. Тяжеленькое основание. Такая прямо она. Послушайте. Мощная получилась. Еле вытащила из формы, заморозила ее, как маленькие формочки мы делаем. И потом еще смазала средством для мытья посуды. Опалубку, вот это пространство между опалубкой и силиконовым молдом. Поэтому вытащила. Очень такая она интерьерная. Интересная получилась. Все, подписывайтесь на канал. До скорых встреч. Будем творить с вами вместе. Пока-пока.